Ой, мамочки, потолок же натяжной. Я тот самый дизайнер, который не очень любит натяжные потолки. А все потому, что натяжной потолок нельзя сделать цветным. Например, так или вот так. И здесь придется делать гипсокартон, который выйдет сильно дороже и увеличит смету на работы. А так как у меня инвест-ремонт, здесь важно не выйти из бюджета, но сохранить качество. За один день в моей квартире сделали натяжные потолки с красивым ровным техническим примыканием, которые обычно закрывают вот такой ужасной резинкой или потолочным карнизом. Но мне так понравился этот технический зазор, что я решила оставить как есть и не закрывать его карнизом. В итоге сэкономила на материалах и работе. А сколько я уже потратила на свой ремонт и как веду бюджет, я рассказала в описании.